Все кейкапы делятся на два типа, из ПБТ и АБС пластика. Давайте же их сравним. Начать хотелось бы с внешнего вида, ведь в интернете пишут, что кепки из АБС пластика глянцевые и не имеют своей текстуры. Но на деле же АБС кейкапы очень схожи с ПБТ, и они такие же матовые и имеют свою текстуру. По звуку же АБС считается более тихим из-за того, что они более легкие. Также они дешевле в производстве и считается, что символы на них менее износостойкие. Но если брать эту клавиатуру в пример, то у нее все клавиши выполнены по технологии Double Injection, и никаким пальцем даже спустя года ты эти символы не сотрешь.